travers, nous allons vers la grande union. Добрый день! В эфире группа «Встречный ветер». Надеюсь, вы читаете наш сайт «Встречный ветер» одно слово .space. Группа «Встречный ветер» — это я, Виталий Камышев, это Игорь Давыдов и Константин Ким. Мы критически относимся как к тому, что говорит российская власть, к ее деятельности, к ее пропагандистскому инструментарию, так и к мифологемам, которые выдвигает в полемике так называемая либеральная оппозиция. Нам бы хотелось представить свою точку зрения без шор и мифов. Мы находимся в условиях, когда актуальное, нужное, то, чего взыщет наш день, оказалось предельно рассеянным по противоположным дискурсам, не имея возможности собраться вместе там, где это нужно, или предельно маргинализовано. Когда большие идеологические дискурсы и в России, и в том большом мире, частью которого мы являемся, во многом дискредитированы, деконструированы, и на месте их уродливые политические химеры. Нашей задачей мы видим пройти мимо ложных навязанных дилемм, уклониться от сомнительных альтернатив. В какой степени это будет возврат к неким пройденным методам, идеям, формам, а в какой поиск чего-то совершенно нового покажет время и опыт. Хочется добавить о том, что в современной российской политике не хватает ниши, которая именно критически осмысляла бы. И мы выполняем эту роль. К сожалению, политических сил, которые бы не велись на какие-либо обманки властей, либо на ценностные ловушки, по сути, в России нет. Это большая проблема, с которой столкнулись еще в начале десятых. По сути, последние 10 лет на развалинах оппозиционных структур ничего более здравого не сделали. Именно это подтолкнуло нас к созданию и сайта, и теперь канала на Ютубе, чтобы выражать позицию, которая отличается от остальных. Тема нашей сегодняшней беседы – возвращается ли Россия в совок? Дело в том, что сейчас общим мнением в либеральной оппозиционной тусовке стало мнение о том, что Россией правят сталинисты, что у нас новый сталинизм, что цель властей, цель Кремля – это возвращение в совок. Основания для этого находятся в репрессиях, которые, впрочем, точечно осуществляет Кремль, в том, в сущности, ощущении, что в России диктатура. Но если мы непредвзято, объективно будем пытаться классифицировать действия российской власти, то мы увидим, что действительно стилистически какие-то ее действия напоминают период сталинской диктатуры, но при этом мы видим явные проявления неолиберальной экономической политики. Все больше платной медицины, все меньше бесплатной. В Германии вводится бесплатное высшее образование. В России оно становится крайне недоступным. Вообще говоря, мы видим сочетание очень противоречивых тенденций. Естественно, марксизм сейчас проклинают и всячески глумятся над этим, казалось бы, ушедшим в прошлое интеллектуальным течением. Но как раз возвращение к элементарным каким-то марксистским инструментам анализа, оно нам дает более объективное представление о происходящем в России, потому что на уровне слов мы ничего не поймем. На уровне слов это сплошное противоречие. Свобода лучше не свободы. Если исследовать движение собственности, кто контролирует собственность в России, как государственную, так и частный бизнес,
то мы увидим, что есть некий правящий класс, который контролирует, собственно, все. И государственный аппарат им приватизирован, и частный бизнес, собственно говоря, контролируется полностью. Когда это необходимо правящей верхушке, то осуществляется рейдерство, бизнес отнимают. Другие люди, бизнесмены, связанные с властью напрямую, наоборот, получают преференции, и их бизнес процветает. Таким образом, перед нами диктатура, но диктатура, я бы сказал, корпоративистско-криминальная и постмодернистская. Постмодернистская в том смысле, что никакой идеологии, никакой системы ценностей у российской власти, у Кремля сегодня нет. Ее заботит только контроль над собственностью, контроль над финансовыми потоками. И для сохранения этого контроля может быть использован любой инструментарий, как либеральный, так и какой-то глоссарий сталинистский, квазисоциалистический. Но суть этого режима ну, как уже говорили некоторые исследователи, в клептократии, то есть в обладании ресурсами и финансовыми потоками страны. Поддаваться вот этой риторике нельзя, иначе мы заблудимся в трех соснах. Да, вы, безусловно, правы про использование властью советских и сталинистских механизмов, но вопрос в том, что они используются именно, с одной стороны, как ценности, с другой стороны, как ролевые игры и также символикой. В этом смысле они являются скорее просто прикрытием для сущности режима, который, как мы в свое время его называли, является корпоративизмом, постмодернистским корпоративизмом, да, и каждая часть этой фразы важна, потому что, с одной стороны, у него нет самоценной идеологии, кроме защиты собственности и офшорных счетов, с другой стороны, отсюда и власти, да, с другой стороны, это корпорации, это, значит, по сути, уже некие близко к сословиям, и интересы корпорации, вот в том смысле, в котором о корпорациях писали еще лет 100 назад, вот в этом смысле в России это абсолютно устойчивый режим в экономике. Что касается социалки, то, конечно, Советский Союз и Россия современные – это разные вещи, даже несмотря на то, что в СССР было довольно-таки не так хорошо, как пишут его адепты, но это гораздо лучше и человечнее, чем сегодня. И говорить, что за 30 лет стало лучше, ну, смотря в чем и кому. Всегда важно конкретизировать, вот, когда некоторые говорят. И в этом смысле здесь гораздо больше схожестей с отсталыми, зависимыми империализмами, с диктатурами на полупериферии периферии, когда власть и собственность становятся одним целым, но при этом возможны артистические выборы, возможно подавление оппозиции, но при этом все в игровой форме. Все в игровой форме, и пока еще не отрегулированы эскадроны смерти, хотя 40 Сираков там, или какой-нибудь Антимайдан пытался, но, как мы видели, пока это все только цирк, слава богу. Да? Соответственно, с другой стороны, отсутствие настолько тоталитарного режима, как был советский режим в ранний и средний период до 1956 года, это отсутствие просто возможности арестовать и убить человека в застенках. Это присутствие детей, родственников на Западе. Это связи с Западом, которые не снились советским деятелям, властным и советским людям вообще. Интеграция культурная в попсе и так далее, интеграция корпораций, то есть мечта частично встраивания в Запад в 80-х осуществилась.
И плюс отсутствие доли населения от эксплуатации экономических ресурсов, каковая была даже после принятия, значит, нефтяной газовой иглы при Косыгине, Брежневе. С людьми делились. Современный правящий режим опирается одновременно и на православие, и на победу, и на права человека, как ни странно, и даже на права идентичности. При этом, если понадобится, завтра они проведут декоммунизацию не хуже, чем в Украине. Потому что декоммунизация предполагает просто снос памятников при прощении всех тех, кто не является представителями бывшей советской номенклатуры и членами КПСС. А дети правящих людей в России не состояли в КПСС, не состояли в КГБ. Да? Тот же НТЛ, например, говорил, что зачем делать деприватизацию, зачем пересматривать итоги приватизации 90-х нулевых. Просто надо договориться с ними. Они же тоже не любят коммунистов. Все будет хорошо. Главное снести памятники, снести названия улиц. В связи с умным голосованием Навального часть либералов начала плач на тему, почему мы должны голосовать за сталинистов. Ведь они же сталинисты. Или там, например, Дмитрий Гудков предлагал, что да плевать, как Клочков или Клычков, губернатор Орла, умеет управлять, что он хочет в реальной жизни. Он же сталинист. Он же за Сталина. Не важно, что он популярен, не важно, что у него программы в экономике, в политике абсолютно с поддержкой малого и среднего бизнеса. Это не важно. Очень ярко и афористично позицию, которой придерживаются многие либеральные оппозиционеры, выразил прозаик Борис Минаев в полемике в Фейсбуке. Он сказал: за последние годы в России было поставлено 1200 памятников Сталина. Вот что опасно. Приход к власти сталинистов. Сталинисты гораздо хуже путинистов. То есть получается, что люди реально живут в нищете и гибнут. У них нет перспективы у многих, у них нет уверенности в будущем своих детей. Но это не так страшно, как водружение некоторого количества монументов определенному историческому деятелю, в данном случае Сталину. Я не буду тут подвергать сомнению статистику, хотя сомнения у меня есть, но я предлагаю на всю эту ситуацию посмотреть совершенно под другим углом зрения. На мой взгляд, если ты не пытаешься понять структуру собственности, кто контролирует какие активы в экономике, кто управляет финансовыми потоками и от кого зависит социальный статус людей, рядовых простых людей в России, то во всем остальном в России сегодня безграничная свобода. У нас существуют свингеры, существуют сексуальные извращенцы, у нас издаются мемуары эсэсовцев наряду со скрепами и с тем, что у нас существует религия Второй мировой войны, Отечественной войны. У нас много чего существует, в том числе и можно ставить памятники Чингисхану, Сталину, все-таки Гитлеру пока еще нет, но свобода очень большая. И мне кажется, что как раз эти памятники Сталину это проявление личной свободы многих людей, которые ему поклоняются. Но если думать, что это хуже, чем реальное обнищание миллионов и то, что они поставлены на грань выживания, на мой взгляд, это какое-то серьезное повреждение рассудка. Мне кажется, что в данном случае либеральная мифология, либеральной оппозиции, она доходит до какого-то абсурда. Мы говорим о проявлениях свободы, о том, какое место, не связанное с государством, но рожденный в той или иной мере обществом, сталинизм занимает в существующей системе. И многие иллюзии о сталинском характере современного режима вытекают в том числе из их незнакомства с собственным обществом, можно даже пафосно сказать, собственным народом. Распространена конспирология на тему того, что
многочисленные военно-исторические исследования, выполненные в духе фольк-хистори, разнообразная литература, в которой обыгрывают те или иные фантомные боли и исторические травмы, видеоигры, в которых отражена точка зрения на Великую Отечественную войну или Советский Союз, выпадающая из либерального мейнстрима, является продуктом госзаказа. Во многом это следствие полного незнакомства с той средой, где эта медиапродукция рождается. Ведь в реальности она формировалась еще с конца 90-х совершенно в андерграундном порядке, и ее представители рассматривали свою деятельность, напротив, как оппозиционную, как некую народную альтернативу компрадорскому режиму, наследовавшему Ельцину. Так это воспринималось ими. Однако в том, что у кремлевского режима идеологии нет, мне бы хотелось все-таки внести некоторые уточнения. На мой взгляд, тот идеологический центр, который имеется у существующей власти, в принципе, может быть описан так же, как и у любого правового режима. Центром является убеждение в том, что человек слаб, он не способен распоряжаться свободой. Свобода ведет только к извращениям, к хаотизации, к социальной деградации. И лишь духовные скрепы, строгий закон, следование традициям и милитаризация способны удержать заведомо греховного человека в узле. Здесь, конечно, можно провести аналогии со сталинизмом, однако, как мы знаем, Советский Союз декларировал совершенно другие идеи, и хотя, конечно, повседневная советская практика была сплошным мучением, связанным с попытками примирить идею о создании нового человека с достаточно противоречащим этой идее бытом, но и сама по себе эта установка на несвободу и необходимость подавления ничем не противоречит постмодернизму. Мы видим его политическую реализацию на Западе, мы видим наиболее последовательные его попытки воплотить в Соединенных Штатах, мы видим раскол гражданской нации, в которой обе стороны, декларируя свою верность демократии, спят и видят, как бы лишить оппонентов всех свобод. А в том же, что касается мнений российской оппозиции, тут сложно заключить причину в русоцентризме, который типичен как для наших лоялистов, так и для наших вольнодумцев. Совершенно произвольным образом выдергивая разные элементы режима, такие как милитаризм, традиционность, те или иные формы контроля, старательно игнорируют тот факт, что эти особенности могли присутствовать в последовательно капиталистических режимах, в неолиберальных режимах, в режимах, поставивших войну с коммунизмом своей целью. Мы видим свои задачи в том числе смонтировать этот миф и эти неверные представления. В данном случае, безусловно, правы. К сожалению, люди оценивают реальность больше по словам, а не по делам. Это огромнейшая проблема. И плюс визуализация сознания у большинства населения, даже тем более в образовании всякой. А когда оказывается, что не важно какой уровень образования, но люди одинаково, что обыватель простой, что обыватель в Фейсбуке, одинаково воспринимает этикетку как самоценность, не задумываясь, а что за ней стоит. И как с этим бороться, это огромная проблема, безусловно. Что касается сталинизма, завершая оппозиционных сталинистов, письмо против репрессий подписала фракция КПРФ в Мосгордуме Елена Шувалова. И в этом смысле это большой показатель. Это показатель того, что если человек верит во что-то, но эта религия не детерминирует его поведение, то это не важно. А если детерминирует, то важно. В данном случае, что Клочков, что Шувалова не показали в своей практике, находясь в Москве, я не знаю, что в Орле сейчас, да, насколько они, им важен сталинизм в практике. В отличие от некоторых других людей, которые с удовольствием авторитарными методами загонят людей в счастливое будущее хоть либерализма, хоть консерватизма, хоть прав идентичности. Более того, как сказал Пархоменко про Красовского, есть даже один дрессированный гей. Сергей Пархоменко, журналист, про другого бывшего журналиста Антона Красовского. И в этом смысле неважно, у них есть дрессированные сталинисты, у них есть дрессированные либералы, у них есть дрессированные православные консерваторы, есть дрессированные геи, гомофобы. Это не важно. В каждом сегменте у них есть собственные агенты влияния, собственные персоны, моральные авторитеты, влиятельные люди, которые пропагандируют под предлогом защиты собственных ценностей
а то, что Кремль меньшее зло по сравнению с конкурирующими ценностями. Да, и еще об СССР. Когда сегодня говорят о сталинизме в плане репрессий, то не учитывают очень важного обстоятельства. В сталинские времена репрессии были инструментом перетряхивания кадров. То есть такой уродливый, противоестественный, но все-таки социальный лифт. Сталин перетасовывал свои номенклатуры. Сегодня можно говорить о таком явлении, как Сталин-лайт, когда, например, сажают министра Улюкаева, там, бывшего министра Михаила Абызова, но никакой перетасовки кадров при этом не происходит. Скорее, это рейдерство. То есть этот пирог, который захватила правящая группировка, он просто делится. Те, кто выбывает, они теряют свое имущество, свою собственность. И все это делится между оставшимися членами правящей группировки. То есть здесь совершенно другое, нежели сталинская система. Поэтому на самом деле невозможно говорить о возвращении в совок, потому что нет желания уравнительности, нет желания избавиться от такого разрыва в доходах, от социального разрыва. Это совершенно конкретное другое явление. Здесь стоит прибавить для лучшего понимания проблемы, что большая часть политически мыслящей части российского общества конструировала свою идентичность не от переосмысления СССР, не от игнорирования СССР, а от его активного отрицания. И это определяет ее весьма специфическую оптику. Это мы видим, к примеру, у правых либералов, которые регулярно критикуют небезызвестного Алексея Навального за левопопулистские характер его программы, за то, что он мягкими и демократическими методами, однако, вернет нас обратно в совок. Еще более в явной мере это видно у националистов. Националисты сами по себе у нас достаточно поверхностно имеют экономическую программу и либо оставляют этот вопрос на потом, либо, опять-таки, выстраивая свое понимание вопроса от противного, от конструирующего другого, то есть Советского Союза, всячески агитируют за последовательно правую экономику. И в этом смысле родился даже такой политический мем, как марксизм-навальнизм. Сразу же изобличая предлагаемые Алексеем Навальным меры как коммунистические и неосталинистские, и националисты и либералы в одинаковой степени рубят с плеча, не пытаются объяснить его достаточно умеренные и не основанные ни на классовой теории, ни на теории прибавочной стоимости меры, как коммунистические, ни как социал-демократические, ни как популистские, демонстрирует в этом смысле как неграмотность, так и в известной мере политическую близорукость. Ведь полагая, что красные лозунги способны спровоцировать население на максимально радикальные меры, они проявляют в равной мере неверие собственному народу, к его политической субъектности, убежденность его незрелости. Да, это очень символично, что часть ультраправых национал-консерваторов также заявили, что марксизм-навальнизм часто опаснее современного Кремля. Вот, консервативных националистов. Правда, не маргинальны, но все-таки. Соответственно, завершая тему сравнений, есть еще две вещи. Первое. Иосиф Джугашвили выстраивал сталинизм скорее как религию, и в этом смысле в нее можем только верить, а кремлевские сидельцы ни во что не верят, кроме своих денег, и того, что Запад их обижает, не хочет дать им просто на равных сидеть рядом с собой, а предъявлять им какие-то ценности, которые сами западные политики, западный эстеблишмент не выполняет. И второе. Летние протесты в Москве показали синхронную защиту политики мэрии и Кремля от таких двух противоположных людей, как Гоблин и Константин Богомолов. Эти два человека почти одновременно, так или иначе, в разных формах защитили от страшных оппозиционеров мэрию и Кремль по-разному. Да? Один при этом поддержал Собянина, второй Беглова. Да?
соответственно. И в этом смысле это наиболее ярко показывает, что такие как бы антагонистические люди с позиции нововеховства, один сравнивая со страшной революцией и с коммунистами из современной Польши, а другой сравнивая с Украиной. Соответственно, Гоблин с Украины, Константин Богомолов с революцией и так далее. И Ксения Собчак про пену из Балашихи. И в этом смысле, конечно же, неважно, во что верят люди, главное, что они защищают современную власть. Даже национал-сталинизм, в том его излете, который был инкорпорирован в Кремль, идеология так называемого производительного капитализма, то есть идеология, что должен производить, он был популярен только на словах, но даже он не был реализован, и госкорпорации являются механизмом вывода капитала в офшоры, о чем написал бывший журналист РБК Александр Соколов, который потом сидел 2 года, соответственно, за это в своей диссертации. И даже в этом смысле сталинизма нет. Так что разговоры о ценностях, они дальше будут отвлекать людей, а реально продолжится распил остатков державы. И очень символично, что Дмитрий Анатольевич Медведев недавно заявил о отмене с 1 января 2020 года остатков советских актов законодательных, отмене технических актов и так далее, что окончательно легализует ликвидацию 8-часового рабочего дня, качественного подхода к еде и к услугам и так далее. И Россия в некоторых условиях еще дальше и глубже приблизится к странам Латинской Америки и Африки. Что очень печально, конечно. Но люди, которые будут говорить, что это все равно сталинизм, так и продолжат говорить, потому что им важнее слова и маркеры, а не реальные действия властей в экономике и социальной политике. И таких людей, я боюсь, невозможно будет вразумить практически. На этом мы завершаем свою первую запись, и мы надеемся продолжать наши эфиры в дальнейшем, повышать их качество, развивать их содержание и провоцировать интересные дискуссии.